Глава 11. Боязливые и беззаботные вытряхнуты, просеяны. Опыт Гедеона показывает, что Бог не нуждается в большом количестве служителей, чтобы закончить свою работу. Армия из 135 тысяч была практически стерта с лица земли, когда всем боязливым было разрешено вернуться домой. Гедеон, должно быть, был поражен, наблюдая, как 22 тысячи его верных солдат покинули строй и бросились бежать домой. Он не видит возможности сражаться с врагом, с оставшимися 10 тысячами человек. Но для Бога это все еще было много людей. Поэтому он предложил еще одно испытание. На пути к полю битвы каждый воин должен был остановиться у ручья, чтобы пить. Все, за исключением 300 солдат, беззаботно стали на колени и пили из реки, совершенно забыв о наблюдении в этот момент за врагом. Но избранные 300 не опустились на колени, но, быстро набрав воды в ладони, лакали ее языком. И сказал Господь Гедеону: 300 лакавших я спасу вас и предам мадианитян в руки ваши. А весь народ пусть идет, каждый в свое место. Судей 7:7. Мы знаем историю Божьей великой победы в этот день, которую Он произвел через малую группу израильтян. Со светильниками, кувшинами и трубами была поражена сильная мадианитянская армия. Какой урок для нас сегодня содержится в этой библейской истории, когда мы приближаемся к последней битве освобождения? Есть прекрасное сравнение с опытом Гедеона. Мы будем буквально остатком из остатка, точно как просеянные и потрясенные войска Гедеона. Урок таков, что Бог не может использовать трусливых и беззаботных в решающей битве, в которой нам предстоит принять участие. В этой книге нам представлено неопровержимое доказательство, что Богу нужны смелые, храбрые последователи, которые будут иметь дело с грехом в духе Илии и Иоанна Крестителя. Те, кто протрубят громкий клич при последнем дожде, не убоятся того, что может сделать им человек. Они будут обнажать грехи Вавилона, а также проповедовать прямое свидетельство перед вялой Ладикийской церковью. Они дадут определенный сигнал тревоги. Могут ли беззаботные быть частью запечатленных святых в день битвы? Все доказательства говорят «нет». Наш враг — это не мадианитяне, наш враг — это мир. Прелюбодеи и прелюбодейцы, не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против Бога? Итак, кто хочет быть другом миру, тот становится врагом Богу. Иакова 4:4. Можно ли все же приспособиться к миру и быть среди запечатленных во время громкого клича? Никогда, ни при каких обстоятельствах. Те, кто беззаботно идут на соглашательство с миром, падут добычей ложных учений, потому что их способность отличать истину от заблуждения потеряла всякую силу. Никогда не забывайте, что 300 воинов в дни Гедеона победили не при помощи числа или вооружения. Они были вооружены только 2 вещами — светильником в кувшине и трубой.
Вот это план для победы малого остатка. Светильник представляет Святой Дух в позднем дожде, который выпадет только на полностью повинующихся и запечатленных. Труба символизирует прямой, смелый звук предостережения против ладыкийского мирского духа и соглашательства с миром. Возможно, сравнение 300 и 31 700 будет иметь большое значение в отношении к малой части, которая была описана сестрой Уайт. Это были только те, кто не нарушали субботу и не присоединились к противодействующим истине. Свидетельство, том 1, страница 608. Ответит ли Церковь на призыв покаяться и отвергнуть отступление, которому было позволено произойти сегодня? В 1888 году она не позволила принять эту же самую весть, которая была описана как начало позднего дождя. Никогда не было легко возвращаться к высшим требованиям нравственности. Каждый урок нашего прошлого учит нас, что падение вниз будет продолжаться, но на сей раз обычный, предсказанный образец будет иным или измененным. Никто не может предсказать, как болезненно будет это испытание, как мы уже видели. Бог воздвигает многих из простых людей, чтобы ими заменить ярчайшие звезды, которые падут. Работа затем будет закончена быстро теми, кто готовы зависеть от божественной силы более, чем от обученных в учебных институтах. Великая борьба, страница 605. Священный вопрос, который стоит перед каждым из нас, сейчас: будем ли мы в этой особой малой группе, принявшей ладыкийскую весть, которая пришла в 1888 году? Более ли мы смиренны и восприимчивы теперь к современному призыву? Признаем ли мы падение основ вероучения и печалимся ли над движением Церкви в сторону мира? А что с нашим собственным сердцем? Принимает ли оно призыв к глубокому очищению и посвященной жизни? Если кто-либо не очистится через повиновение истине и не победит своего себялюбия, гордости и злых наклонностей, тогда ангелы Божии ответят: «Прилепился к своим идолам, оставьте его», и пойдут дальше совершать свое дело, оставляя таких людей с их непобежденными греховными чертами характера в распоряжении злых ангелов. А те, кто постоянно поднимались все выше и выше и выдержали каждое испытание и победили, повинуясь совету верного свидетеля, такие получат поздний дождь и приготовятся для изменения. Свидетельство, том 1, страница 187. Церковь в ладыкийском состоянии. Присутствия Божия нет в ее сердце. Как ужасно изгнать Христа из Его собственного храма! Какая потеря для Церкви! Наш Искупитель посылает своих вестников нести свидетельство своему народу. Но многие отказываются принимать его, потому что они боятся, что он будет требовать нечто от них. Итак, Иисус из Назарета проходит мимо. Он желает излить на них свои богатейшие благословения и дары милости, но они отказываются принять их. Браун Лефлит, серия «Воспитание», номер 6, 1898 год. Ладыкийская весть
полна воодушевления, ибо отступившая церковь еще может купить золото веры и любви, может еще обрести белую одежду праведности Христа, чтобы не была видна срамота наготы ее. Чистота сердца, чистота мотивов не может характеризовать тех, кто еще полусердечный и кто пытается служить Богу и мамоне. Но они еще могут омыть свои одежды характера и сделать их белыми в крови Агнца. Все, что я могу вам пожелать, поднимите выше свет, данный вам Богом, и следуйте за Ним, чтобы это не стоило вам. В этом ваше единственное спасение. Чтобы войти в единство с Ним, нужно трудиться, и пусть Господь поможет нам в этом, даже если ради этого придется распять свое собственное «я». Собирайте каждый отвергнутый вами луч света, собирайте с кротостью, благоговением и страхом. Грех древнего Израиля заключается в том, что они пренебрегли открытой волей Бога и предпочли следовать велению собственного неосвященного сердца. По их следам идет и современный Израиль, чем без сомнения вызывает недовольство Бога. Свидетельство, том 5, страница 94. Напоминайте себе чаще о том, что есть потрясающее сравнение между древним Израилем и современным. Мы были предостережены об ужасной опасности следовать по стопам иудейской нации, что вылилось в отвержении их, как Божьего народа. Все это случилось с ними, а написано для нашего наставления, достигшим последних веков. 1 Коринфянам 10:11. Бог призвал их отделить себя от народов, окружающих их, и отвергнуть объединение с поклонниками Ваала. Он говорит: «Народ мой был как погибшие овцы, пастыри их совратили их с пути, разогнали их по горам. Скитались они с горы на холм, забыли ложе свое». Иеремия 56. Пророк описывает печаль Божию о его бедном народе, который не находит ни места, ни покоя. Они уведены своими собственными пастырями прочь, на прочие пути. Тогда пришел вновь Божий призыв через пророка Иеремию. Так говорит Господь: «Остановитесь на путях ваших и рассмотрите, и расспросите о путях древних, где путь добрый, и идите по нему, и найдете покой душам вашим». Но они сказали: «Не пойдем». Иеремия 6:16. До тех пор, пока Божий Израиль сегодняшнего дня не вернется к основным учениям истины и не восстановит древние пути, добрые пути, они никогда не найдут места покоя для своих душ.